Здравствуйте, вы на канале Азнаур Авто. И сегодня я буду разбирать и менять прокладки на этом газовом оборудовании. Это у меня с автомобилей Kia Rio второго поколения. И хочу с вами тоже поделиться. Может кому-то пригодится. Так, у меня тут под ключик, не знаю, под какой она у меня. Я заранее открутил. Откручивается вот так. Давайте это в сторонку положу. Я заранее помыл. Вот такой ремкомплект купил. Стоит она у нас 900 рублей. Так, для удобства воспользуюсь шуруповертом. Давайте на второй поставлю. Так, можем снять эти гайки. Так, отверточкой подтянем немного. Вот так. В принципе, она у меня еще работала, но газ пропускал и решил я поменять. Как видно, у меня тут все чисто, все гладко. Вот второй кусок, но тут уже не очень-то все красиво. Сейчас разберу, потом промоем, почистим хорошенько. Так, в стороночку. Снимаем эти прокладки. В принципе, они нам уже не нужны. Но тут тоже не так уж и все плачевно. Тут циркулируется вода. Так, ну давайте уже и эту сторону снимем. Ох, потекла. Снимаем же болтики в стороночку. Но тут под шестигранник еще есть. Мой вам совет, его лучше не трогать, потому что потом вам придется к регулировщику ехать. Ой-ой-ой, это что тут такое? Конденсат, по-моему, походу. Тоже в стороночку. Ничего, друзья, сложного в этом нету. Я уже не раз меняю это, но решила заснять это первый раз. Очищаем этот грязи. Так, друзья, вот это еще один неудобный момент. Это надо вот тут все расслабить. И вот именно вот, кажется, вот в эту сторону. Ага, да. Вот так держите, вот видите, пазик тут. Именно вот сюда заходит и вниз. Вот тут такая штучка.
Так, нам теперь еще надо вот это крепление открутить, там тоже у нас так, гайки в сторонку. Так, как видите, вот тут резиновый клапан есть, вот она тут закрывает. Так, в принципе все. Хотя давайте лучше и вот эти снимем. Там по-любому в комплекте резинки есть. Заменим. Друзья, теперь я пойду помою без камеры это все. И заново все вам покажу. Вот, еще забыл показать. Ну, вернее, вот это тоже сразу открутим мы. Тут у нас находится фильтр грубой очистки. А нет, это тонкой очистки же. Извиняюсь. Так, это у нас под шестигранник на 5. 5 номер. Сейчас заодно проверим состояние фильтра нашего. Состояние не очень-то хорошее, но и неплохое. Тут тоже вот уплотнительная резинка. Снизу фильтра стоит. Не путайте, вот так. Ну, когда собираете, можете вот так положить, чтобы эту дырку тут закрывало. Ну вот, друзья, пойду промою бензинчиком. Вернусь скоро. Итак, вот я вышел, помыл бензином как мог. Ну, в принципе, сами видели, у меня не такая грязная она была. В общем, вот так все выглядит. Все снял, все прочистил, все помыл. Давайте в сторонку положу я это все. Откроем ремкомплект. Тут у нас это фильтр, это крышечка для фильтра. Вот сама у нас мембрана, как его, вот. Так, это сюда, это тоже сюда. Это тоже сюда поставим. И вот у нас остается резиночки. Давайте будем по местам вставлять. Вот это зеленое у нас вот сюда пойдет. Это что такое? Ага. Это убираем в сторону. Вот так, друзья. Вот эти. Получается у нас под эти трубки. Сразу все по местам раскидаем. Угу. Отлично. Так.
нам еще вот из этого клапана надо вытащить вот эту резиночку. Это тоже маленький клапан. Вот. И новую обратно уже. Так, потихоньку. Все, новые поставили. Так, это у нас кольцо вот сюда под фильтр. А вот эти уже, куда я его поставил? Нет. Так, эти отсюда. Так. Вот отсюда старую резинку снимаем. Это, чтобы вы понимали, электромагнитный клапан. Так, вот эту новую черную резиночку надеваем сюда. А вот тут у нас по 2 колечка получается. Вот. Ну все, так, это в стороночку положу. Начинаем собирать. Итак, друзья, давайте начну я уже собирать. Так, в первую очередь нам берем клапан и в обратном порядке собираем. Я специально на слабый поставил, чтобы резьбу не сорвать, потом, чтобы отверткой дотягивал. Вот, поставил я клапан обратно. Так, теперь нам надо поставить вот так, друзья. Вот смотрите направление сразу. Вот так в руки берете и вот так наверх. Снимается так, когда будете снимать. А когда будете наоборот ставить, я это уже умею. Вот сюда одели и вниз протянуть надо. Все. Все у нас идеально совпало. Что нам теперь надо? Теперь обратно пружинку поставим. Обратно вот эту гайку поставим. Или шайба, как ее. Так, теперь возьмем шурупы наши. Чуть не забыл. Так. Эти резинки
Вот так надеваем сюда. Сюда уже поставили. Еще вот эти надеваем. Тут по 2 должно быть. И аккуратненько. Так. Подождите. Только, друзья, особо усилий не делайте, чтобы не повредить вот эти внутренние. Просто аккуратненько. Все. Так. Поставили как нам надо. Еще раз проверяем, сидит ли она плотно там. Все хорошо. Затем ставим это обратно. Следом уже идет сразу вот эти направьте куда как надо. Вот. Так, потихоньку наживляем. Ну, друзья, я наживился и потихоньку крутим. Так, ну все, потихоньку вот так. Так, друзья, ну вот я уже затянул. Сейчас будем так. Так, ну потом уже отверткой еще дотянем, если это будет необходимо. Так, собираем дальше. Дальше у нас проверяем все четко. Так. Угу. Все замечательно. Следом вот эта крышка. Ой, извиняюсь. Вот эта прокладка. Следом крышка. А дальше уже болты. Тоже протягиваем. Желательно крест-накрест. Так.
Тянем еще раз. Ну вот, друзья, полностью мы собрали. Теперь нам остается, и вот это электромагнитный клапан, и вот обратно на место закрутим. Не туда, извините. Это же сбоку было. Вот сюда. Так, заглушку тоже на место. Это заглушку я снимал, чтобы проверить, канал забитый, не забитый. Вот. Теперь что нам остается? Нам остается поставить обратно фильтр, и в принципе уже можно устанавливать на машину. Друзья, главное вот тут дырку не перекрыть. Вернее, надо постараться так, чтобы эта дырка осталась. Смотри, ну примерно вот так получилось. Аккуратно поставим. Ничего сложного нету, друзья, поверьте мне. Многие боятся сами, думая, что не смогут сделать. Сможете, друзья. Главное желание. Глаза боятся, руки делают. Все, это я вот эти два, вот этот электромагнитный клапан. Сейчас я на улицу ключом на 15 затяну хорошенько. И в принципе можно уже ставить на машину. Ну а я с вами прощаюсь. Всем спасибо. Кому было полезно видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, до свидания.